Я растворяюсь во вселенной, под неземное пение его, и в этой жизни бренной уже не нужно ничего. Лишь только голос чистый не прерывался б никогда. Прошел он путь тернистый, зажглась его звезда. И свет ее поярче прежних, и согревает космос он теплом, спасет землян всех грешных, одержит верх добро над злом. Вот в галактике необъятной вновь запел чудесный голос, в эйфории все приятной растворился в неге космос. Мириады звезд в пространстве засмеялись, стало веселей, словно как протуберанцы в виде ярких вспыхнули огней. Потому что новое созвездие приукрасило небес пейзаж, всем приносит благоденствие. Это он, Кудайберген Димаш.